Всем привет, с вами репетиторская школа Буки. Задача номер 32. Вызначенная швидкость у километрах на секунду руха электрона, за какой его импульс дорівнює импульсу фотона с довжиною хвилі 0,66 микрометки. Уважайте, что стала планка дорівнює h 6 и 6 умножить на 10 мінус 34 дежурних на секунду. Ось така, маса електрону 9 на 10 мінус 31 кілограмів, відповіді округніть до 10. Ну, Для начала нас спрашують, яка скорость електрона. Ну, просто Вспомним формулу, что у нас импульс это M на V, тогда скорость это импульс делить на массу. Ну, то есть вот такая формула. Дальше. Что дальше сказано? За какой его импульс древнюю импульсу фотона с их хрыз. Теперь вспомним, как у нас выражается импульс фотона через его длину волны. Выражение имеет следующий вид лямбда h разделить на лямбда. Тогда скорость у нас будет искаться как h разделить на лямбда m. Ну, в общем, это ответ. Осталось только подставить цифры. h подставляем 6 и 6 на 10 в минус 34 джоулей на секунду лямбда 0,66 умножить на 10 минус 6 метров и умножить на 9 умножить на 10 минус 31 килограмм. Все величины сейчас мы поставили в системе СИ, поэтому получим скорость в метрах на секунду. Ну, соответственно, нас просят найти скорость в километрах на секунду, поэтому, если мы представим Тут индекс кила мы ну, должны разделить на 10 в 3. То есть вот, допишем еще 10 минус 3. Ну и вот сейчас э, будем считать степень ну, вот 6,6. У нас сверху стоит 10 в минус 37. Здесь тоже сделаем 6 и 6 умножить на 9 и будем считать. Здесь у нас 10, это у нас 6, 6 умножить на 10 в минус 1, то есть минус 1, минус 6, минус 31, 10 в минус 38. Таким образом у нас ответ в километрах на секунду. Это у нас будет 10, 10 разделить на 9 километров в секунду. То есть 6 и 6 сократили, 10 минус 7 и 38 сократились, и десяточка пошла у нас сверх. Ну что примерно равняется 1 и 1 километр на секунду. Такой вот Спасибо, что досмотрели видео до конца. Не забываем ставить пальцы вверх, подписываться на канал. Будет еще много интересного. Всем пока!